День добрый, друзья! Одесса, Лагуна. 16 июля 2024 года. Время 10:30. Температура на улице уже плюс 34 градуса. Температура водички у моря плюс 28 градусов. Всем хорошего дня и мирного неба над головой. Хватает места всем на пляже, а если что, так мы уже на «ты». А весь секрет, конечно,